Еще бабушка рассказывала, что в Крыму была еврейская республика. То есть, ну, она родилась в 30 году. Ну, говорит, что примерно вот в те годы, там, 28 30 год э, они жили в Женковском районе. Начались, началось строительство еврейских поселений у них там, именно в Женковском районе. То есть, ну, как она говорит, то есть, допустим, в чистом поле, ничего-ничего, раз, и какие-то приезжают, ну, как они их называли, американские домики, то есть, э, ну, это я же сейчас понимаю, то ли какая-то панельная технология, то есть и, и каркасная. Ну, сразу сразу с нуля строили, э, ну как типа село даже небольшое, да, так, поселок такой, туда завозили евреев. И она говорит, что у нас не было ни телефона, ни электричества в то время, а им проводили туда специальное телефоны электричество. Это ну, на тот момент были космические технологии, чтобы в селе был телефон, там или электричество, ну это была фантастика. Вот, а, ну я, конечно, сначала подумал, что это все какие-то теории заговора, потом прочитал, да, действительно такой был проект просто его там не рекламируют особо. Действительно на деньги американских евреев там выделены были десятки миллионов долларов был договор с советским правительством, ну я только единственное не знаю, евреи эти были завезены, то есть либо это переселенцы внутри СССР, либо их там завозили из Европы, хрен его знает, честно говоря. Но евреи, ну конечно, потом, когда пришли немцы, всем евреям пришлось туго, они все пожалели, что туда переехали. Это правда. Но начиналось все хорошо. Автобусные билеты на сайте Рубикон.